Всем привет! У меня сегодня классное событие. Готов облик новой печи. Печь камин с порталом. И она будет топиться из смежного помещения. Интересно, супер классная печка. Вот вид сверху у нее вот такой будет. У нее вот здесь будет конвектор, который будет отапливать комнату отдыха. Также будет навесной бак, конвектор. Сзади декоративная каменка. Блин, интересно, красивая будет печка. Супер. Облик печи готов. Теперь надо сейчас выполнить проект деталей на эту печь. Скоро вы увидите, как эта печка будет изготавливаться. Класс.